Здравствуйте все. Заехал на Брянку сегодня. Тоже покажем трошки полетика. Ветер сильный. Накинули троечку. Ветер сильно прижимает. Для Одесски что-то не хочет, да, сегодня? Не хотите. Не хотите. Ну, архаровцы зацепились, да, трохи. Вчера мощнее было, мощнее. Садились на огонь. Огонь растопили посреди двора, солому. Садились на солому, на костер. На костер садились. Продавливают голубей. По силам счетным пройдемся. Силы счетовые. Собственная персона. Прожимает, блядь, да? Гад такой. Сейчас я домой проеду, попробую тоже трошки. Ай, поработают. Веслами поработают. Тяжелый ветер, да? Ураган. Хоть бы орех не сдуло. Тяжелый. На веслы. Иди ты! Архаровцы! А раньше мы так делали в том году, да? Что-то в этом году так не делаем в этом году так. Красиво играются. Был в Марьинке сегодня, в Артемовске тоже был. Нету времени лишнего, поснимал бы у людей, времени не было. По-быстрому, по делам, мотнулся туда и обратно. Да ну лянь там, да? Уля. Позадувало, да, там ураган. Еще погодки будет, попробуем удочкой раскрыть их всех, да? О, жучок молодой обрезанный. Заслужил уже на корма на этот год. Все, всем пока, сейчас поеду домой пробовать тоже с палочкой по балке шухарну.